Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, баяна, гармошки и хорошей доброй песни. В эфире телевизионная передача «Искры камина» по письмам. Здравствуйте. Мы, как всегда, получили большое количество писем, очень разные письма, интересные. Мы все прочитали, и вот с некоторыми из них мы хотим вас сегодня познакомить. Вот письмо. Оно написано целым коллективом АЗС номер 9 села Селезян Еткульского района Челябинской области. Они пишут: «Я очень рада, что программа «Искры камина» будет жить. Будут новые интересные встречи с интересными исполнителями народной песни. Я и моя подруга были на многих концертах. Все концерты очень хорошие. Живем в селе. Работы у нас очень много, однако находим время посмотреть программу «Искры камина». Они просят поздравить Хабалкину Анну Васильевну с днем рождения, который исполняется в сентябре 55 лет. Она выходит на пенсию, она каждый раз смотрит вашу программу, и ей очень нравятся песни в исполнении «Ветки сирени» Субботеи. У «Ветки сирени» есть одна очень задушевная песня, которую исполняет Галина Пушкарева «Поясочек». Вот этой песней они хотят поздравить свою подругу с юбилеем, Хабалкину Анну Васильевну, и пожелать ей крепкого здоровья, хорошего настроения и всего самого лучшего. А вот еще одно письмо. С удовольствием смотрим вашу программу. В августе нашей любимой сестре и тете Куренковой Надежде Николаевне из поселка Аргаяш исполнилось 60 лет. Поздравляем ее с красивым юбилеем. Семья Юдиных и Молотковых из города Челябинска и города Североморска. А вот письмо. Первухина Любовь Никифоровна, Неронова Зоя Петровна, Орлова Антонина Семеновна просят поздравить с днем рождения и с днем учителя свою коллегу Маклакову Любовь Ивановну. Ей исполняется 71 год, и она работает в школе номер 45 города Челябинска. Уже 51 год, и сейчас продолжает работать. Мы с удовольствием исполняем ваши просьбы и поздравления и включаем песню в исполнении ансамбля «Ветки сирени» «Поясочек». Надела я на пояс новый поясочек и погулять пошла за городом в лесочек. Вдруг слышу, дудочка в лесочке заиграла. Среди овечек пастушка я повстречала. Ему понравился мой новый поясочек, что был закрыт ключом на маленький замочек. Он поясочком захотел полюбоваться, да неудобно было как-то отказаться. На замочек, на замочек, на замочек, на замочек был закрыт мой поясочек. Да попала, видно, веточка в замок, развязал сам собой мой поясок. На замочек, на замочек, на замочек, на замочек был закрыт мой поясочек. Да попала, видно, веточка в замок, развязал сам собой мой поясок. Лесочки там, где травка всюду зеленела, я под кусточком то бледнела, то краснела. Мне пастушок играл на дудочке у речки, у наших ног так нежно блеяли овечки. Мой поясочек сам собою развязался, и у него в руках нежданно оказался. Я пастушка того так сильно полюбила, что поясок ему на память подарила. На замочек, на замочек, на замочек, на замочек был закрыт мой поясочек. Да попала, видно, веточка в замок, развязал сам собой мой поясок. На замочек, на замочек, на замочек, на замочек был закрыт мой поясочек. Да попала, видно, веточка в замок, развязал сам собой мой поясок.
на замочек был закрыт мой поясочек. Да попала, видно, верточка в замок, развязал сам собой мой поясок. На замочек, на замочек, на замочек, на замочек был закрыт мой поясочек. Да попала, видно, верточка в замок, развязал сам собой мой поясок, развязал сам собой мой поясок, развязал сам собой мой поясок. Спасибо. Продолжаем нашу программу по письмам. Вот следующее письмо. Оно написано из Нязепетровска. Прошу поздравить нашу маму, бабушку, тещу Аитову Нину Михайловну из поселка Придорожный Нагайбакского района. Ей 1 сентября исполнится 80 лет. Хотим пожелать тебе, родная, здоровья. Спасибо, что ты у нас есть. Просят исполнить для нее песню в исполнении Светланы и Виктора Холиных «Мама». Еще одно письмо от Потаниной Анастасии, Челябинской области, Октябрьский район. Мне очень хочется, чтобы вы поздравили мою любимую свекровь Потапкину Александру Васильевну с днем рождения. Моя свекровь, моя подруга. Немногим в жизни так везет. А мы поладили друг с другом. И дружим мы не первый год. Вас с днем рождения, дорогая, свекровь любимая моя. Здоровья, счастья вам желаю. И не печалиться вам зря. А вот тоже супруг поздравляет супругу. Жунатаев Балтабай поздравляет свою супругу Курмангалееву Людмилу Михайловну. А в этом письме Жунатаев Балтабай хочет поздравить с юбилеем свою супругу Курмангалееву Людмилу Михайловну и просит включить в программу песню в исполнении Виктора Холина. Мы с удовольствием исполняем вашу просьбу. Поют Виктор и Светлана Холины. Песня «Мама». За рекой непогода, за рекою туманы, за холодным туманом тихо солнце встает. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Только мама седая, моя милая мама, у крылечка родного свою доченьку ждет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо. Только ты, моя мама, живи. Разлетаются дети, это часто бывает, то на юг, то на запад, много дел да забот. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Только мама все помнит, мама не забывает, и на твой день рождения телеграмму пришлет. Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои, пусть проносятся годы упрямо. Только ты, моя мама, живи. Будет вечно работа, будут вечно проблемы, и дежурные фразы, и пустые слова.
пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Только мама не вечна, ты пойми это сразу, ты пойми это раньше, пока мама жива. Следующее письмо пришло из города Куса Челябинской области. Пишет Денисова Антонина Семеновна. Она просит включить в программу песню в исполнении Виталия Вольфовича, песня «Незабудка», автор которой Виталий Вольфович. Да, эту песню просят многие. К нам пришло на передачу сразу 3 письма от одного корреспондента. От Серебряковой Людмилы Владимировны, проживающей в городе Челябинск. Она просит поздравить Голикова Виктора Алексеевича с 70-летием из города Карталы. Студеникину Нину Михайловну с 80-летием из города Карталы. Прошу вас через вашу передачу поздравить родственницу с юбилеем 75-летием Лопатину Галину Олимпиевну из города Косли. Юбилеи все какие хорошие. Да, так такие, 75. Федорову Веру с 85-летием из города Челябинска. Шумилову Любовь Андреевну с 80-летием. Вот такие, из города Карталы. Вот такие вот интересные юбилейные даты. И мы с удовольствием включаем в нашу программу песню, любимую нашу песню в исполнении Виталия Вольфовича «Незабудка». Лишь представлю тебя на минутку, станут мысли светлые легки. Снова видятся мне незабудки, что растут по лугам у реки. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. В глубину этих глаз окунуться, прелесть скромной познав красоты. И захочется снова вернуться в край лугов из мирской суеты. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Снова это весеннее небо мне напомнило цвет твоих глаз. А с тех пор, как на родине не был, вспоминал их, конечно, не раз. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, голубые, как небо, глаза. Незабудки, цветы, незабудки, в мелких каплях на листьях роса. Незабудка моя, незабудка, не забуду тебя никогда, не забуду тебя никогда. Мы продолжаем передачу по письмам на искрах камина. Вот такое интересное письмо. Вас беспокоит Нежин Дионисий Филаретович из Свердловской области, Талицкого района, село Будка. Я ваш горячий поклонник уже около 10 лет. На талицком телевидении вас показывают целыми дисками. У меня душа поет. На телевидении у нас есть такая передача музыкальная, поздравлению. И там звучат Холины, Ветка сирени, Уральская гармонь, и вы. Да, все-все-все. Вот такое интересное. И фотографии. Фотографии вот. Интересный человек. А вот еще интересное письмо. Пришло оно из Челябинска от Краткова Геннадия Алексеевича. Он пишет. Во-первых, я очень рад, что отныне концерт ансамбля гармонистов и исполнителей клуба «Играй гармонь» будут проходить во Дворце железнодорожников.
Он очень любит наши народные песни, а песни, которые они исполняют, дают мне заряд душевного равновесия и вызывают чувство гордости за наших артистов. Город, область, что на Южном Урале есть такие нужные всем талантливые композиторы, артисты и поэты. Далее он говорит, что он очень любит ансамбль Митрофановна и просит включить какую-то песню вот из этого коллектива. Кроме того, Сергей, я должен сказать, что у нас есть наш большой друг, коллега по нашей работе, Мендрюкова Галина Ивановна. Она проживает в городе Усть-Катав, и у нее юбилей 60 лет. Это удивительный человек. Очень много лет она проработала в Доме культуры и работает, продолжает работать. И руководить коллективами, гармонистами, любителями народного творчества. Мы с удовольствием поздравляем нашу коллегу Галину Ивановну и включаем в передачу ее любимую песню «По вопросику». Этой песней я также по поручению остальных своих коллег, членов коллектива Митрофановна, хотел бы поздравить Геннадия Ивановича и Галину Михайловну Зыковых, которым 24 сентября исполняется 40 лет совместной жизни. Это рубиновая свадьба. Я знаю, что многие ко мне присоединяются и с удовольствием послушают эту песню. Спасибо. Ладошки лодочкой прижала к носику, от удивления открыла рот. По одному хожу, тебе вопросику, а ты все думаешь наоборот. По одному хожу, тебе вопросику, а ты все думаешь наоборот. Я скажу тебе одной, я скажу тебе одной, как кружится весной голова. Соловьи поют весной, соловьи поют весной, вот такие скажу я слова. Соловьи поют весной, соловьи поют весной, вот такие скажу я слова. На твоих локонах, да по колесику, а на губах твоих любовный мед. По одному хожу, тебе вопросику, а ты все думаешь наоборот. По одному хожу, тебе вопросику, а ты все думаешь наоборот. Я скажу тебе одной, я скажу тебе одной, как кружится весной голова. Красоты ты неземной, красоты ты неземной, а вот такие скажу я слова. Красоты ты неземной, красоты ты неземной, а вот такие скажу я слова. Я прорубил в тебе лесную просеку, я закружил с тобой водоворот. По одному хожу, тебе вопросику, а ты все думаешь наоборот. По одному хожу, тебе вопросику, а ты все думаешь наоборот. Я скажу тебе одной, я скажу тебе одной, как кружится весной голова. Будешь ты всегда со мной, будешь ты всегда со мной, вот такие скажу я слова. Будешь ты всегда со мной, будешь ты всегда со мной, вот такие скажу я слова.
А это письмо мы получили из города Карталы, поселок Локомотивный, от Ильиной Татьяны Григорьевны. Ей очень нравится передача «Искры камина». Она с удовольствием ждет каждую субботу и смотрит эту программу. Далее она пишет: «Посмотрю программу, и так на душе светло, и жить хочется». Конечно, единственная просьба повторить песню «Горят рябины» в исполнении Ирины Николаевны Байковой, жены Виталия Абрамовича Вольфовича. Очень хорошая песня. Давайте ее послушаем. «Горят рябины за окном». Пробудилась весна из метели и снега, только осень, рябин, все мерцает в саду, словно знак уходящего зимнего века, флаг любви, под которым по жизни иду. Горят рябины за окном, горят рябины. Немые гроздья, их то шепчут, то кричат. О том, что в жизни не бывает середины. Не в 20 лет, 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 не даже в 50. Не в 20 лет, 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 не даже в 50. вновь рукою коснусь я обветренных веток, словно прошлой любви ненароком коснусь, каждый миг переполненный радостным светом на весенних тропинках оставить боюсь. Горят рябины за окном, горят рябины. Немые гроздья, и то шепчут, то кричат. О том, что в жизни не бывает середины. Ни в 20 лет, Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. Не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, ни в 20 лет, не в 20 лет, не даже в 50. Не погаснет в ночи это тихое пламя, и последний мороз не пугает в саду. Через боль и разлуку, надежду и память с новой песней цветущей к рябинам приду. Я не хочу, чтобы эта песня замолчала. Рябины гроздья то шепчут, то кричат. о том, что в жизни все сначала, все сначала. И в 20 лет, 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 и даже в 50. И в 20 лет, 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 и даже 50. Дорогие друзья, продолжайте писать свои письма. Нам очень нравится их читать. Вы во многом нам помогаете. Мы берем темы из ваших писем. Пишите нам. Адрес у нас очень простой. 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». И будет вам песенное счастье.